если мы соответственно состояние дыхания РОДС, конкретизируем, как мы должны проводить респираторную поддержку при респираторной дистрессе при сохраненном спонтанном дыхании, либо чисто принудительном варианте. Проблема актуальна с момента появления ВИЛ. На сегодняшний день общие данные обзора статья свидетельствует, что около 30% уже первые сутки, вне зависимости от тяжести состояния, сохраняется спонтанное дыхание. Ну, более того, в течение ближайшей недели эта пропорция очень быстро увеличится. Проще говоря, что на следующий день при проведении респираторной поддержки РОДС мы активно используем, сохраняем самостоятельное дыхание пациента. Ну, на мой взгляд, эти цифры даже уж занижены, потому что сегодня, по сути, у нас критерии РОДС очень либеральные, вы знаете, что меньше 400 это не очень тяжелый пациент. Как правило, конечно, мы совершенно спокойно можем использовать любой режим, даже самостоятельного дыхания. В то же время у нас имеется современный аппарат ЭКГ, который обеспечит громадный арсенал возможность подобрать тот терапевтический диагноз, который может стерилизировать больного. О чем идет речь? Вспомогательная вентиляция. Речь идет о взаимодействии двух помп, которые создают тотальное движущее давление. Одна – это помпа дыхательного пациента, который создает дыхательное давление по плевральной полости, другая – это вентилятор, который подает позитивное давление внутрь легких. Безусловно, хорошая работа будет только при абсолютно синхронном взаимодействии этих двух помп. Ну, терминологически хочу отметить, что когда мы говорим о самостоятельном дыхании, наверное, здесь не точно. Речь идет именно о сохранении спонтанной вентиляции, потому что если даже пациент сохраняет спонтанную вентиляцию, режим вентиляции может быть принудительный, просто тот, когда мы называем вспомогательным. Если мы используем режим поддержки давления, мы тогда говорим о режиме самостоятельного дыхания. К сожалению, когда оценить работу дыхательной помпы пациента, мы можем вспомнить только специальную методику, о которой мы уже сегодня неоднократно говорили, это оценка давления плевральной полости, которую мы используем суррогатно, оцениваем, измеряем давление ниже трети пищевода. Для чего это принципиально нужно, что сегодня много раз уже говорил, что все-таки РОДС, главный маркер повреждения, это все-таки является транспульмональное давление. При сохранении спонтанного дыхания мы его по-другому никак просто измерить не можем. Поэтому если мы хотим оценить, то должны измерять транспульмональное давление. К счастью, аппарат современный позволяет делать. Ну, спонтанное дыхание, наша система дыхания в современном понимании стала развиваться порядка 600 миллионов лет. Понятно, что работа дыхательных помп гораздо более совершенна, чем работа современного аппарата ЭКГ. Поэтому очевидно преимущество сохранения спонтанного дыхания, даже у пациента без РОДС. Во-первых, у нас тонус диафрагмы, ее сокращение способствует тому, что у нас сохраняется объем легких дорзальных отделов, у нас сохраняется эмоционно-производственное отношение, которое уже является столовой дисциплинацией, и у нас имеется давление отрицательной плевральной полости, что способствует улучшению венозного возврата. Вот, учебник очень часто как это встречается за счет того, что у нас при устранении спонтанного дыхания диафрагма сдвигается на крайнее направление, возникает каталектаз базальных отделов легких. И уже в основном происходит из-за обеда. Настолько это достаточно критично. Вот исследование пациентов, которые мы проводили во время анестезии и при спонтанном дыхании. Это один и тот же пациент. Очевидно, что при проведении принудительной легких вентиляция зависимых отделов критически ухудшается. В данном случае при спонтанном дыхании распределение вентиляции более равномерно. Ну, это у здорового пациента. Также интересный момент, понятно, что принудительная вентиляция, потому что у пациента РОДС, еще один критический фактор, это развивается мышечно-мышечная трофия. В частности, вот это исследование было у пациентов, которым диагностировали смерть мозга. Экспозиция вентиляции была порядка от 16 до 18 до 69 часов. И уже даже сравнительно небольшой промежуток времени привело к тому, что появились выраженные структурные изменения мышечной ткани. То есть атрофия мышечной ткани называется очень быстро, это очень плохой факт, потому что мы знаем прекрасно, с чем связано выводы, трудность отлучения, вообще все больное может, конечно, сильно зависит. Влияние на гемодинамику. Также нам хорошо понимаем, что ИВЛ усложняет работу сердечной помпы, если уменьшение при нагрузке правого желудочка, увеличение легочного сопротивления. Ну, безусловно, и наоборот, появление самостоятельного дыхания при проведении респираторной поддержки приводит к тому, что у нас повышается при нагрузке правого желудочка за счет того, что создается отрицательное давление, и, соответственно, приток крови увеличивается. И повышается постнагрузка левого желудочка за счет увеличения трансплеврального давления миокарда. Кстати говоря, этот факт тоже во многих ситуациях может быть критичным. В частности, даже не беря проблему РОДС, при отлучении, когда резко восстанавливается спонтанная активность пациента,
При наличии пациента сердечной слабости, значит, сохранить сердечную недостаточность, это может быть основной причиной невозможности пациента получения ТВЛ. Именно возросшая нагрузка, увеличение венозного возврата и увеличение постнагрузки на левый желудочек. Приблизительно такие же сведения, как при таких даже физиологических моделях пациентов животных, мы можем наблюдать и пациентов с ОРДС. Видно, что поддержание спонтанного дыхания, вот это экспериментальная модель, пожалуйста, приводит к тому, что у нас при спонтанном дыхании вентиляция зависит от объекта гораздо лучше, чем при принудительной вентиляции легких. Ну, сразу хочется говорить, конечно, все эти клинические результаты и эксперименты очень трудно интерпретировать, потому что есть маленькая норма. Если мы ведем речь о клинических исследованиях, понятно, что очень важно временной фактор. Потому что, как правило, все-таки экспериментальные модели – это острейший период. Если мы берем клинические исследования, этот период может быть, конечно, растянут. При этом все меняется, конечно, все меняется. Одновременно при ОРДС не совсем понятно климатизм, то есть у нас спонтанное дыхание приводит к тому, что у нас за счет тонус диафрагмы, за счет каких-то других механизмов рекрутируется также базально зависимо от дела легких. В том числе это экспериментальная модель. Конечно, в итоге, то есть все эти физиологические моменты, конечно, вот они сведены сейчас в таблице, что мы знаем, что спонтанное дыхание это устраняется риск мышечной атрофии, улучшается инфекционно-провизионное отношение, уменьшается необходимость седации, венозного возврата улучшается и снижается риск госпитальной пневмонии. Но есть но. По крайней мере, проведение спонтанного дыхания имеет свои минусы при респираторной синдроме. В частности, в последнее время все больше и больше работ появляется, что именно в острейшую фазу при тяжелой дыхательной недостаточности, это ключевой момент, потому что если это тяжелый ДС, кровообращение, если низкие показатели без обмена, это вторых, это низкая температура системы дыхания, совершенно другая механика дыхания. Сохранение спонтанного дыхания может само по себе приводить к повреждению легких. Ну, больше, конечно, работы экспериментальных, но есть определенные клинические данные. Основным, конечно, повреждающим фактором в большинстве публикаций является повышение транспульмонального давления и увеличение дыхательного объема. То есть в таких условиях имплементировать, конечно, при сохранении спонтанного дыхания в ряде случаев мы продуктивную стратегию не можем, потому что мы не контролируем дыхательный объем. Ну и вот таким весомым камнем в эту концепцию, это знаменитый Олег Евгеньевич смеется, все его цитируют, но я просто акцентировал, почему получены такие результаты, что релаксация пациентов ОРДС улучшает результат выживаемости на 90 сутки. Но маленький нюанс, эта релаксация проводилась только в ранний период, только 2 дня, не более того. Это, по-моему, это ключевой момент в истории. И все-таки, если читать исследования, это был достаточно тяжелый контингент пациентов. Как правило, умеренный и либо тяжелый ОРДС, больше тяжелый. Поэтому вот эти моменты мне позволили получить такие позитивные результаты. Почему это очень важный ключевой момент. А как реализуется? То есть, повторюсь, в чем плохо самостоятельного дыхания, потому что если сохраняется спонтанное дыхание, мы сейчас при ОРДС, как правило, используем вентиляцию с управлением по давлению, дополнительные компоненты движущего давления связаны с мышечной активностью, увеличивает транспульмональное давление, то есть увеличивает движущее давление, гравий pressure, который там вам сейчас говорите. Это в связи с этим повышается риск повреждения легочной ткани. Безусловно, если речь идет о вентиляции по давлению, изменение движущего давления приводит к увеличению дыхательного объема, который мы не контролируем, который часто в ряду очень многих обстоятельств может превышать те значения, которые мы рекомендуем для вентиляции. Ну, не буду повторяться, уже слайд сегодня показываю. Тут есть гравий pressure, что доказывает, что он вредит. Дыхательный объем мы тоже не будем повторяться. Наша священная корова. Но есть нюанс. Почему все-таки опять останавливается тяжелая степень пациентов и острейший период? Почему? Потому что если у нас все-таки речь идет не о тяжелом пациенте, у него, который не так выраженно изменен комплайнс, у него сохранен объем легких, повреждающее действие малого объема и движущее давление, собственно, не будем создаваться, то уже ситуация меняется. Поэтому, конечно, нет никаких показаний проводить вспомогательную вентиляцию, даже использовать режим самостоятельного дыхания пациентов с ОРДС в легкой степени. Все это обсуждение, прежде всего, касается ОРДС тяжелых стадий. Еще один повреждающий момент, не совсем понятно, но сейчас очень активно обсуждается, так называемый возникновение педалют эффекта. Коротко, он связан с тем, что при наличии у нас большого участка трапезированной ткани, при выраженной инспираторной попытке у нас
сезон зависит. Ну, это, может быть, это и хорошо, по сути, это реку, а может это, собственно, интерпретация сложная. Это может привести к раз к перераздуванию вот этих повреждений личной легочной ткани, которые существуют, и вызвать дополнительные повреждения. По крайней мере, считаю, что это и есть один из тот механизмов, который может повреждать легкие и сохранить спонтанное дыхание. Следующий момент, который универсальный, что уже сегодня в этом зале звучало, что любая синхрония, там, сказать, выраженная синхрония может привести к ухудшению результатов лечения. Сам факт, вот, сказать, применения спонтанного дыхания связан при тяжелом ДС высокий риск развития синхронии. Могу только, сказать, дополнительно сказать, что почему-то в рамках именно гипоксимической дыхательной диссоциации ОРДС обсуждается наиболее 3 варианта синхронии. Это двойное триггирование, это инвертивное триггирование, я не пытаюсь, потому что это на зале все изучал. Это было трудно диагностировать. Суть какая, что сама, если у нас сохранен тонус диафрагмы, подача дыхательного тонуса, она может вызвать инициацию вдоха. Получается, два вдоха сливаются, суммарный вдох получается очень большой. То есть у нас повышается давление, у нас еще и получается дыхательный объем, мы опять нарушаем проведение эффективной стратегии. Это все может оказаться плохо состояние цели. Ну и наиболее всем известно замедленное циклирование. Тот третий вариант событий, который наиболее часто встречается при гипоксимической дыхательной диссоциации. Хотя это все условно. Почему? Потому что если мы умеренный дистресс синдроме, когда компания хотя бы выше 40, сопротивление этих пациентов часто тоже повышено. У нас все могут виды синхронии быть, которые сегодня мы уже обсуждали в зале, потому что постоянное время будет уже не такая маленькая, и возможно появление любых видов синхронии, что касается, это тоже может сказать плохо пациента. Ну и последний механизм, который может тоже, это выраженное отрицательное давление может провоцировать увеличение объема легких не только за счет увеличения венозного возврата, но за счет того, что у нас в интерстиции создается выраженное отрицательное давление, и жидкость из капилляров поступает в интерстициальное пространство, ну, соответственно, чем жидкость в интерстициальное пространство, тем выше отека легких. Это может усугубить состояние пациента. Какие режимы чаще всего мы используем при респираторной поддержке? Ну, их много, для легкого это не имеет разницы, при тяжелом. Сейчас все упростилось, либо мы используем режим самостоятельного дыхания, либо используем режим АПРВ и БИПАП. Ну, для современного респиратора разницы большой, режим БИПАП и АПРВ нет. Может быть только в том, что при режиме байпап на фазе низкого давления возможно дыхание в режиме поддержки давления. В АПРВ это исключается. Ну, индикация есть. На следующий день АПРВ считается методом выбора при тяжелом РДС, если мы хотим сохранить самостоятельное дыхание. Его эффективность показывает в сравнении с принудительной вентиляцией при пациентах, у которых еще не развилось ОРДС. И также, в общем-то, клинические работы показывают, что благодаря использованию АПРВ мы очень жестко можем, все-таки достаточно жестко поддерживать эффективный дыхательный объем. Почему? Потому что там возможно нарушение только когда идет переход от фазы на нижнюю, на высокую. За счет того, что у нас инверсия, небольшая частота, это, сказать, мы можем регулировать этот эффект. Поэтому количество вдохов, которые здесь синтезируют слова, в режиме АПРВ их не так много. То есть поэтому получается, что вот такая структура режима позволяет нам в большей степени придерживаться протективной стратегии. Если мы используем другие режимы, поддержка давления, принудительная вентиляция по давлению, совпадение с фазой инспираторного усилия приводит к тому, что мы дыхательный объем контролировать не можем. Конечно, злобно нарушаем протективную стратегию. Все те же преимущества, которые показал, что он при сохранении дыхания улучшает сезонное отношение, причем даже по сравнению с режимом поддержки давления. Так как это на импедансовой графе, о которой тоже сегодня говорили, что явно, что вентиляция при режиме АПРВ с хроническим дыханием, при вентиляции идет в зависимости от дела. То есть такое мерзное преимущество. Позитивный эффект даже на гемодинамику потребления, хотя трудно оценить, но также зависит от конкретных установок, ПДКВ, частоты дыхания и так далее. Поэтому все исследования, конечно, надо относиться достаточно критично. Ну, не оценил, что в том числе и на оценку этих исследований влияет правильно подобный уровень ПДКВ. Правильный уровень ПДКВ сам изменяет респираторный паттерн, изменяется респираторное усилие. Это, конечно, оказывает большое впечатление, влияние на проведение респираторной поддержки. В конечном итоге современные рекомендации, конечно, в отношении поддержки спонтанного дыхания, они выглядят очень достаточно лаконично. То есть на сегодняшний день, исходя из результатов исследований, которые мы сегодня видели, использование релаксантов рекомендуют только при тяжелом РДС и только в течение короткого промежутка времени. Как правило, речь идет о двое суток. Не более того, в противном случае называется трофей, могут быть самые неприятные последствия. Вот этот период, он, конечно, по моему понятию, что в стадии легкого РДС выбор режима самостоятельного дыхания так принципиален. Почему пациент лучше адаптироваться? Если речь идет о умеренном РДС на переходе с тяжелым, то, наверное,
надо прислушаться к рекомендациям наших коллег, методом выбора экспертной поддержки должно быть режим управления. В результате, как же сделать, чтобы нам сохранить общие рекомендации, выполнить эффективную стратегию? Не допускать сохранения, пытаться подражать экспертному драйв, правильно подобрать уровень поддержки, использовать добровольный мониторинг, частное транспортное давление. Важный момент — поддерживать значение нормальных ПВ2 и СО2. Если у нас возможность уйти от гиперкапнии, мы очень сильно этим влияем на нереспираторный драйв. Нормальный газовый состав, нормальный нереспираторный драйв. Многие вопросы, конечно, связаны с решением этой проблемы. Адекватная седация и, повторюсь экологу, что принудительная вентиляция с использованием биооксана, либо глубокой седации, рационально только при тяжелом РДС. Спасибо за внимание.